Лопуха на себя набросала. Ребят, нажмите все, пожалуйста, роза лайки, тиктоки, прошу вас. Поддержите тренера. Ребята, 3 лайка все, ребята. Нас 1500, 3 лайка, ребята. 700, 800, 900, молодцы, спасибо большое. 1000, ребятки, каждые первые 3 лайка идут еще. 1100, спасибо большое. 1200, спасибо, ребята. 1300, ого, спасибо. 1400, спасибо огромное. 1500, ребятки, спасибо. Не буде блок, если на 3 лайка, ну если можете, поставьте. За це не надо блокировать. Ребята, 3 лайка. 1700, спасибо огромное. 1800, ребята. Поддержите меня. Буде. Ты же меня, любимый мой. Коля! А я думав, ти в туалеті. Думав, в туалеті абстракція там чи що, думаю. Ну, ушел, мать его, ёб, Лара, спасибо. Ребят, 12 срок. Со мной не спорьте. Я такая с претензией, со мной не спорьте. Спорить нельзя, понял, все, молчим. Ребятки, X3 50 секунд. Если есть перчатка, поставьте перчатку, ребята. Все на X3. Все умножается на 3. Пока нет перчатки, можно кидать розы. Если появляется перчатка, то розы не кидаем. Вот перчатка у нас X3, X5, ребята. И молоток не ставим. X3, X5. Огромное. Ребят, 25 секунд, все умножается на 3. Поддержите, пожалуйста. Инесса Светлана, спасибо. Виктория Невидимая, спасибо большое. 20 секунд, все подарки умножаются Аня, на 3. спасибо. 400 человек. Кто-нибудь, пожалуйста, лупаните вы Аня, немножко. Виктория, спасибо. Ну, счет вообще детский. Детский счет, люди. Виктория, спасибо. Алинка, спасибо, зайка, спасибо. О, выскочка. Я в шоке. Ребят, 3 секунды. Инесса, спасибо большое. Лена, Комментируя выскочка на кого? На Галину, что не понял. Да, Алина выскочка. Анечка, Инесса, спасибо, солнце. Я не знаю, кто выскочка. А кто выскочка, Алина? Одну, спасибо. Ой, Алиса, а кто выскочка? Да в чате пишет тут. А, Ева, спасибо большое. Ребят, на Алину выскочка. вместе. Леночка, спасибо огромное. Да, Спасибо. Подвисаешь. Ну, я не знаю, что я подвисаю. Ну, что мне сделать? Спасибо вам большое, спасибо. Мы уже чуть не накинулись, блядь. Не знаю, почему. Все детский, ребята, перебивайте. Детский счет, да, ребят, перебивайте. Что вы не Перебейте перебиваете? цю выскочку. Ладно, перебейте эту выскочку, Натали. Выскочку перебийте. Натали, перебей выскочку, пожалуйста. А-а-а-а-а. Привет, Маколаевич, наверное. Монако, для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе? Марина, здравствуйте, 100 лет вас не... Не, мне стало интересно, Ира, что ты имеешь? Спасибо. Ребят, нажмите все, пожалуйста, лайки. Попробуйте забрать венчик. Ой, венчик, попробуйте забрать победу. Ай, кошмар. Добрый, Натали. Извини, очки в Буковель-то вышел. Такие сварочные очки для чего? Добрый вечер, добрый. Очки сварщика мне зачем? Спасибо, Николаевич, большое. Не, Натали, не надо. Она в них сапа и рапс в этих очках. Нажимать. Надо нажимать на под... Сапа и рапс на прополку рапса ходит. чем вот эти вот очки синего цвета. Парни окуляры, ну что, хорошие. Да хорошо, Натали, что буду кричать опять. Нема. Нет такой возможности. Да, сила. Пиши, що там було, бачите. Нема этого. Як його там, вобус, мобус.
Обезьяна, та НЛО, та. Нема, что ж, надо денежки Нема зарабатывать. крека НЛО, нема того. Не могут каждый день ходить, надо же и поработать им, видишь. Правильно. Что ты должна из-за них страдать? Действительно. Да я ж не страдаю, я играю просто. Играй. Знаешь, те Ноль что? играть. Наталья, объясни, пожалуйста, вот мужчине. Він сміється з твоїх окулярів. Конечно, він сміється, бо в нього таких нема. У меня Правда, шикарно. сміється. Ребят, нажмите все, пожалуйста, розовый лайк. Говорила, что эти очки от лампы глаза защищают. Ну да. А что ты думаешь, я сижу в очках? Правильно. А зачем тебе лампа в отражении? А Мне как? надо Мне еще не очки хотелось на общий очки. свет включать. Мне не нравится общий свет. Тебе надо еще очки на очки включать. Очень светло. Наверное, там треба капли. Смотрите между глаз. Есть сейчас такие отражатели классные новые. Короче, они не светят вообще в глаза. Их ставишь на обратную сторону, и отсвечивает от Надо стенки потолок света. светить. Посмотреть, как он работает. И, ребята, Ребят, нажмите, пожалуйста, лайки все. Лайки, розы, тиктоки. Алло, блин. Да ты что? Черепаха, ха-ха, вот и сидела Ила, черепаха. так, черепаха тортила у меня. Хромхарцочки. Ребят, 50 секунд. Вот так и сиди. $70 тысяч. Анечка, спасибо. X3. Ну, я не такая, как ты. Не могу себе купить очки за 50 тысяч. 50, а 70. Ребят, 5 роз. Спасибо, солнце. Ребят, 5 роз. 400 человек. Мне надо... Еще дешевле. вот, надо выиграть. Танюшка. Вам не идут очки. Ребят, X3. Я считаю, что ты думаешь, что не Ладно, дешево? X3, пожалуйста, 50 секунд. Заберите один венчик. Сколько твои очки? Один венчик. 6. Анечка, спасибо. Ребята, у нас X3. Я считаю, ерунда. Можно и дешевые очки носить. Просто эти хорошие. Вот в дороге, когда я за рулем, Аллу, спасибо, я когда еду за рулем в дороге, вот реально, когда солнце, X3, команда, пожалуйста, я вас очень... вообще зрачки не реагируют. Алина, спасибо огромное. Вот я еду комфортно в машине, когда солнце, просто одеваю очки, не болят, ничего. А там идут, они мне не идут, то уже 10-е дело. Ну, мне казалось, что идут. Ну, не идут, хуй с ними. 12 секунд. Света Викторовна, спасибо. Это какое-то проклятие. Идут, спасибо. Невидимая, спасибо. Викторовна, спасибо. Валентина, спасибо. Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Промхарточки. Да ну не знаю, идут, не идут, я об этом не думаю. Мне классно в машине с ними ехать, вообще шикарно. И глаза не болят. Проблемы с сетчаткой, это нормально. Может Харди? Ребята, вы меня спросили, как очки за Chrome Hearts. Какие Харди? Chrome Hearts. Почему Харди? Спасибо, невидимый. Боже мой. Вот это хард слышить. Жить, пацан. Йому не надо очки. Він так красивий. Ух, ти рижий. Людмила, спасибо. Боже мой. Боже мой, ти спав. Рть. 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 Боже, боже. Представляешь, такие лапы у него, а? Нижние, как у человека, блин. А хвостик маленький такой.
Привет, куртка велюровая, пинг. Ребят, 30 секунд, ёб вашу мать, 400 человек. Шо вы, блядь, тут расселись? Объясните мне. Объясните мне, что вы тут сидите? Ё-моё, блин. Это просто какой-то капец, серьезно. Вы что, прикалываетесь с меня или что? Второй батл подряд, вообще ужас. Ему не жарко, ребята, ему хорошо. У них же 6 защищает, поэтому стричь не надо летом нельзя. 2-0. Серьезно, бред, ну реально, вообще бред. 2-0, блядь, охуенно. Так приходит в ванную, я там в туалете, допустим, я говорю, «Ур», и он так крутится, начинает туда-сюда. Вот. На каждый урт он переворачивается. Ого, перче. Спасибо, Алин, большое. Спасибо большое вам всем. Ебаня, блин. Спасибо, Катерина. Таня, спасибо большое. Наташа, спасибо. Спасибо огромное. Оля, спасибо. Луся, спасибо. Алена, Наталья, спасибо. Алена, Наташа, спасибо большое вам. Вчера был батл, весь ТикТок гудит больше миллиона. Привет, Светлана, привет. Да, у меня тоже первый раз такое. Ух, спасибо вам большое за перчатки. Атланта. Спасибо, Санса. Там бобр был. Курва. Курва-то. Партнер. Не знаю, где можно ее заказать. Я покупала Виктория Секрет. Инесса, Крис, спасибо. Я в друзья добавил бобр. Я тоже добавил ответ. Привет. 1 200 000, не знаю, 1 000 000 с чем-то. You, my love is you, my story. I sing a love song. See you for you, love. Так классный, конечно, всегда против нас играет. Да, спасибо. Наталья, спасибо. В Ютубе уже есть этот батл. Ой, блядь, уже в Ютубе. Ребята, лайки розы, чтобы дало умножение. Знаю больше, он классный. Нет, я же не спорю, что он классный. Мне кажется, он писал, самым интересно играть, типа. Вчора каже, ти мене що, влюбився, чи що преслідуєш? Я говорю, преслідую. Ничего, все хорошо. Да, Бобр очень позитивно противописал. Да я ж тоже я ж его оскорбляю, но я так шутя играю. Я говорю, ненавижу тебя, ты курва, говорю. Добрый, Алиса. Добрый вечер всем. Воно там раде, наверное. Нам даже умножение не дают. Угу, да. Не знаю, где можно игру посмотреть, ребята, не спрашивай, я не знаю. Остальное в личке. Докатились. Мне нравится Шер. Да. Сегодня тоже Алисе Брейнли 90 лет. Я смотрела ее. Вчера, наверное, или было, по-моему. Да, вчера было, но сегодня в ТикТоке ходят ролики. Такая она женщина, я и восхищаюсь, конечно. Вообще. Мне тоже нравится Алиса. Мне нравятся фильмы с ней, мне нравится ее. Ну, нравится она, короче. Мне, кстати, нравятся фильмы Шер. Она очень хорошо играла. Шер есть такие интересные фильмы, когда муж нанял убить ее, киллера, и она соблазнила этого киллера, и они убивают, по-моему, мужа.
Кидай. Ребят, что? В чат сказал. Ребята, у нас перчатка. Алуся, спасибо. Виктория, спасибо большое. Оль, спасибо. Спасибо, Гру. Спасибо огромное. Таня, спасибо. Ребятки, держите время. Да, блядь, что делать? Алина, спасибо, ребята. Ребята, киньте время. Там на первом месте арбузом обижен. Арбузом Катя, обижен. спасибо. Ух, Там спасибо. Спасибо. Ребят, ну, Алена, спасибо. На первом месте арбузом обиженная. спасибо, зайчик. Натали, Наталья, спасибо большое всем командам. Спасибо, Кытюня, спасибо. Ладненько, спасибо. Ух, спасибо. Кыца, спасибо огромное. команда. Кыца, спасибо Спасибо, тебе. команда. Не